Так, ну, был в коробке стук, как будто подшипник первичного вала, в интернете пишут. Вот вскрыли, фиатовская коробка. Обнаружили здесь скол зубца. Сейчас. Вот, думаю, видно. Скол зубца. Получается, когда он входит в зацепление, она оп и уперлась. Думаю, слышно. Оп. Вот он. То есть, по идее, вот так вот. Может, у кого будет такое.